Сегодня в программе «Когда болит сердце в прямом, а не переносном смысле» нам нужны не сердцеведы-поэты, не друзья, с которыми можно поделиться наболевшим. Нам нужны высококвалифицированные врачи-кардиологи. Как получить консультацию лучших специалистов в этой области – об этом наш первый сюжет. Почему храп врачи считают опасным симптомом? Как объяснить то, что у храпящих людей выше риск сердечно-сосудистых заболеваний? Так ли уж стоит уповать на хирургическую операцию? Об этом беседа врача-сомнолога Романа Бузунова. И в завершении мы предлагаем вам опробовать метод визуальной психотерапии. Несколько минут отдыха в удобном кресле под умиротворяющее видеомузыкальное сопровождение, и вы почувствуете прилив сил. Как вы помните, в прошлой передаче мы открыли новую рубрику, в которой вы имеете возможность, что называется, из первых рук получить консультации специалистов Российского кардиологического научно-производственного комплекса, ведущего учреждения нашей страны. Сегодня вы узнаете, как работает поликлиническое отделение кардиоцентра. Конечно, эта информация важна и интересна для каждого. Есть Институт клинической кардиологии имени Александра Леонидовича Мясникова, который входит в состав Большого Российского кардиологического научно-производственного комплекса. И мы только небольшое подразделение амбулаторно-поликлиническое этого Института кардиологии. Здесь есть также и клинические отделения, где есть коечный фонд, где пациенты лежат, находятся в стационаре. А мы подразделение амбулаторное. К нам пациенты приходят, мы проводим диагностику, отделение оснащено всеми современными методиками. При необходимости мы можем пользоваться всем, что есть в нашем центре. А в нашем центре, в общем, есть абсолютно все те же современные диагностические и лечебные методики, которые есть в стандартном европейском или американском центре. Мы ничем не уступаем никому из своих коллег. У нас есть прекрасная лаборатория биохимическая, у нас есть ультразвуковые методики, эхокардиографические, современные трехмерные, четырехмерные эхокардиографические методики мы освоили. У нас есть суточные мониторы ЭКГ и давление, когда в течение суток пациенту записывается электрокардиограмма. То есть не в течение 20-30 секунд, когда он просто лежит в покое, и мы видим его кардиограмму. Мы можем посмотреть, как работает его сердце днем, ночью, когда он спит, ест, когда он дает себе какие-то нагрузки, когда он работает, какие-то стрессы происходят, то есть в его реальной жизни. Параллельно мы можем измерять ему артериальное давление. Это дает совершенно комплексное представление о работе его сердца, о работе его организма в течение именно рабочего времени. Суточное мониторирование ЭКГ и артериального давления уже проводится в крупных клинических центрах, но в широкую поликлиническую практику это еще не введено, и потому, что это такое, многие из нас не знают. Накладывается вот такая вот манжетка, и приборчик автоматически каждые полчаса будет измерять вам давление. Если по какой-то причине манжету надо снять на какое-то время, то этот коннектор нужно открутить от прибора. Кроме того, вы должны вести дневник, в котором указывается ваша активность физическая, когда вы ходите, когда вы отдыхаете. Очень важно указать время сна, когда вы легли в постель и заснули, и когда проснулись. И указать время приема препаратов. Кроме того, мы занимаемся установкой мониторов ЭКГ. Это суточный холтеровский монитор, который позволяет записывать кардиограмму пациента также в течение суток или на тот период, который необходим доктору. Мы единственные в России и делаем коронарографию в амбулаторных условиях через руку, через лучевую артерию. Во всем мире это делается давно, рутинно. В нашей стране, к сожалению, этого не делал никто до последнего времени, и около года этим начали заниматься мы и имеем хорошие результаты. Пациент приходит с утра,
Вот. Естественно, заранее мы его обследуем, берем у него анализы, осматривает его врач, делаются какие-то дополнительные тесты. Вот. Он приходит утром, вот, едет в ангиографическую операционную, ему вводится через лучевую артерию катетер, вот, в аорту, потом в коронарной артерии бросается контраст, делаются снимки. Вот. Через час пациент уже в палате дневного стационара, и там, к 3-4 наблюдений 4-5 часов. Вот. И когда все благополучно, мы отпускаем пациента 3-4 часа дня домой. И, как правило, эта процедура позволяет дать очень четкие рекомендации по поводу дальнейшего ведения этого больного. У нас здесь есть полный комплекс. Мы на амбулаторном этапе можем провести диагностику, значит, наши коллеги на стационарном уже этапе могут провести полноценное лечение ишемической болезни сердца современными инвазивными методами. Ну а таблетки, назначение таблеток, использование терапевтических технологий – это тоже прерогатива амбулаторного подразделения. Все это можно делать здесь. Наверняка у вас возник вопрос, а как же попасть на прием к врачу кардиологического комплекса? Ведь существует, что скрывать, такое обывательское мнение, что это клиника для высших правительственных чинов. А как нам, президентам, пройти обследование и получить лечение в кардиоцентре? Кардиоцентр – это федеральное учреждение, и в принципе мы принимаем всех граждан Российской Федерации у нас в центре. Для того, чтобы пациент попал к нам из Москвы или Московской области, нам необходимо, чтобы у него был паспорт, полис и направление из поликлиники по месту жительства. Если из другого города, значит, тут два варианта. Либо это должен быть направление из департамента здравоохранения региона, в котором пациент живет, либо в Москве, в Министерстве здравоохранения, или теперь это подразделение относится к Федеральному агентству по здравоохранению, Росздраву. Есть приемная, вот, которая дает направление для иногородних пациентов, и по вот этим направлениям Минздравским или теперь агентства федерального мы принимаем также этих пациентов. Пациентам, которые приходят к нам по направлению, их довольно много, вот, и поэтому, безусловно, создается очередь. То есть очередь, как правило, там, от 2 до 4 недель. У людей приходит довольно много. Значит, мы сейчас сделали платное подразделение. Преимущество получения, скажем так, медицинских услуг на платной основе, в первую очередь то, что записаться можно по телефону, не обязательно приезжать сюда, и, конечно, значит, эти пациенты идут не очереди, значит, можно записаться там в этот же день, на следующий день или в тот день, когда вам удобно, и весь комплекс основных диагностических мероприятий возможно провести гораздо быстрее. Вот, потому что платных пациентов меньше, это подразделение не так сильно нагружено. В кардиоцентре есть автоответчик. Его телефон 414 69 65. Он коротко, но внятно, я надеюсь, рассказывает о том, что должен делать пациент, который хочет попасть к нам на консультацию. Какие должен иметь документы, если он хочет попасть к нам на бесплатную консультацию. Вот. И по какому телефону ему звонить, чтобы попасть, записаться к нам на платную консультацию. Итак, мы сегодня поговорим о храпе. Часто это воспринимается как безопасный, но мешающий только окружающим звуковой феномен. К сожалению, это далеко не так. Храп – это действительно звук, это звук бьющихся друг от друга дыхательных путей. Ну или неба, а дыхательные пути. То есть это признак сужения дыхательных путей. Может быть действительно неосложненный храп, когда дыхательные пути открыты, небо бьется, и кроме как соседу или супругу ничего не мешает. Но когда дыхательные пути спадаются вообще, то это уже не просто храп, это уже болезнь остановок дыхания во сне. И данная ситуация, она чревата тем, что человек может 8 часов спать, и у него за ночь может быть 300, 400, 500, 600 остановок дыхания. 8 часов человек спит, из них 3-4 часа человек не дышит. И это уже не просто храп, богатырский храп или, так сказать, здоровый храп, это уже храп, который сопровождает болезнь остановок дыхания во сне, или, говоря медицинским языком, синдром обструктивного апноэ сна.
И это уже та ситуация, которая существенно увеличивает риск различных заболеваний. Прежде всего сердечно-сосудистых, артериальной гипертонии, нарушения ритма сердца, инсультов, инфарктов и, увы, внезапной смерти во сне. Кроме этого, вы представляете 600 остановок дыхания за ночь, и каждая остановка заканчивается тем, что мозг начинает просыпаться и пытаться открыть дыхательные пути, после чего человек всхрапывает. Так вот, каждая остановка дыхания заканчивается микропробуждением мозга. И получается так, что человек спит, а его кто-то 600 раз в бок толкает и говорит: подыши. То есть сколько бы человек ни спал, он не может выспаться. А отсюда это поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, это усталость, разбитость с утра, это тяжелейшая дневная сонливость. Ну, может быть, вы сами встречались с людьми, когда человек, сидя в компании, сидя на собрании, совещании, засыпает и начинает храпеть. Но обычно люди подшучивают, говорят: вот там ленивый или что-то в этом роде, но часто это проявление болезни остановок дыхания во сне. Особо опасная ситуация складывается тогда, когда человек сидит за рулем автомобиля. Тяжелая дневная сонливость приводит к тому, что увеличивается риск засыпания за рулем и, соответственно, риск дорожно-транспортных происшествий. По данным статистики, в 3-7 раз аварийность за рулем выше у пациентов с средней тяжелой формой синдрома обструктивного апноэ сна. И в некоторых странах это является фактически декларируемым заболеванием. То есть, если это заболевание выявляется, то врач должен информировать соответствующие лицензирующие структуры, и это может являться основанием для отзыва водительского удостоверения. То есть это как такие же болезни, как эпилепсия, допустим, или какие-нибудь другие. То есть это очень серьезная медицинская социальная проблема, которая и мешает человеку жить, и порой мешает жить окружающим, и увеличивает риск каких-то расстройств здоровья самого человека. Как мы можем поставить диагноз? То, что человек храпит, это без проблем, да, так сказать, любой окружающий ему укажет на это. А вот как заподозрить болезнь? Если у человека есть не просто храп, а паузы в дыхании или фактически остановки дыхания с последующими громкими всхрапываниями. Если вот эта ситуация возникает часто или порой прямо циклически, то есть человек затихает, всхрапывает, затихает, всхрапывает, и это уже та ситуация, которая должна насторожить окружающих и насторожить самого человека. И если при наличии остановок дыхания во сне у человека также отличается поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, артериальная гипертония, прогрессирующее нарастание массы тела, у мужчин снижение потенции и тяжелая дневная сонливость, то это практически точно указывает на то, что человек болен и что его нужно лечить. Как мы можем помочь? Тактика лечения, она зависит от сочетания причин и тяжести болезни. И далеко не обязательно, как в рекламе, которую достаточно активно, допустим, в интернете можно прочитать, центр рекламирует, что приходите к нам, мы вам отрежем небный язычок, и все будет замечательно в 100% случаев навсегда. Но, к сожалению, это очень далеко от истины. Храп имеет разные причины, разную степень тяжести. И у всех пациентов с храпом отрезать небный язычок или вмешиваться только лишь на небе, это все равно, что, допустим, при болях в животе у всех удалять аппендикс. Наверное, кому-то поможет, а большинству, может быть, и нет. Так вот, прежде чем предпринимать какие-то лечебные мероприятия, нужно поставить правильный диагноз. Да, действительно, небо может быть причиной храпа, но также могут быть причинами храпа затруднения носового дыхания, особенности строения нижней челюсти, большие миндалины, снижение функции щитовидной железы, такое заболевание гипотиреоз, ожирение банальное, тоже одна из основных причин храпа. Тяжесть заболевания тоже очень разная бывает, от неосложненного храпа, как я говорил, и до болезни остановок дыхания во сне, когда у человека несколько сотен раз за ночь спадаются дыхательные пути. Для того, чтобы оценить причины, нужно просто тщательно обследовать человека. Для того, чтобы осмотреть фактически его. Для того, чтобы установить степень тяжести, вот здесь достаточно сложные методы исследования применяются, так называемая полисомнография, когда на человека одевается масса датчиков, и мы смотрим храп, дыхание, насыщение крови кислородом, структуру сна, двигательную активность, и порой еще на видео это можно регистрировать. И мы можем точно определить степень тяжести состояния, и дальше уже определять тактику лечения. Но здесь методы можно разделить на такие вот 3 группы. Первая группа это из серии «Помоги себе сам». Да? Иногда достаточно 3-4 килограмма веса сбросить, если человек недавно начал храпеть на фоне набора массы тела, и человек перестает храпеть, не надо ничего отрезать. То есть просто банальный здоровый образ жизни.
обязательно стараться нормализовать носовое дыхание. Вообще лечение храпа, если есть проблемы с носовым дыханием, начинается всегда с восстановления носового дыхания. Нужно пообщаться с лор-врачами, соответственно, чтобы они предприняли какие-то усилия для нормализации носового дыхания. Следующее, ну такая достаточно простая ситуация, особенно при позиционных формах храпа, когда человек, допустим, преимущественно храпит на спине. В этой ситуации можно взять футболку или ночнушку, сзади между лопаток пришить карманчик и туда положить теннисный мячик. Соответственно, переворот человека на спину приводит к тому, что он просыпается. Вместо того, чтобы кто-то там в бок толкал и говорил: перевернись на бок, это стандартная фраза, так сказать, партнеров храпунов, человек сам просыпается и переворачивается на бок. Конечно, это немножко страусиная тактика, то есть это не лечит, собственно, храп, но позволяет ситуационно существенно его облегчить при позиционных формах храпа. Также курение очень существенный вклад вносит в храп. Это отек слизистых, это хроническая химическая травма, небо провисает, оно становится дряблым и, соответственно, больше вибрирует и, соответственно, больше феномен храпа. Поэтому по возможности желательно ограничить или прекратить курение. То есть я, конечно, такие банальные достаточно вещи рассказываю: вес, да, нормальное носовое дыхание, курение, но порой применение комплекса этих мероприятий вполне достаточно, чтобы человека избавить от храпа. Следующее, что можно предположить, это комплекс так называемых ситуационных мероприятий, когда применяются различные, они в аптеках продаются, таблетки от храпа, спреи или специальные такие вот ингаляторы, которые, в основном принцип их действия заключается в том, что они обладают противоотечным действием, соответственно, уходит отек глотки, она становится шире, и плюс еще немножко дубящим действием, то есть небо становится поплотнее и меньше вибрирует. И эти препараты можно применять курсами тогда, когда максимально нужно облегчить храп. Например, это поезд, самолет, гостиница, больница. То есть те ситуации, когда вот в какой-то человек попадает в неприятную обстановку, да, и нужно постараться облегчить храп. Но если мы имеем тяжелые формы болезни, то, увы, легких путей нет. Но мы можем помочь. Для этого применяется специальный компрессор, который через трубку и маску, которая устанавливается на нос, подает в дыхательные пути небольшую струю воздуха и механически их раздувает. Как только мы достигаем того давления, которое не дает спадаться дыхательным путям во время сна, мы храп и остановки дыхания во сне устраняем. То есть это как пневматическая шина работает. Как только мы подали то давление, которое ее открыло, мы нормально ездим. Да? И здесь, как только мы подали ту струю воздуха, которая раздула дыхательные пути и не дала им спадаться во время сна, мы нормально, без храпа спим. В чем плюсы и минусы метода? Плюс метода в том, что он практически 100% эффективен, вне зависимости от исходной степени тяжести, даже у очень тяжелых больных. То есть, единственное, что чем тяжелее форма, тем выше мы должны подавать давление, чтобы открыть дыхательные пути. Метод имеет, конечно, и свои относительные минусы. Прежде всего, он не излечивает. То есть, с этим прибором нужно спать постоянно. Ну или, по крайней мере, регулярно. Обычно технически это реализуется так. Если мы ставим диагноз болезни, то мы инициируем лечение в клинике. Фактически это занимает 1 ночь, когда мы подбираем лечебный режим, когда мы объективизируем картину того, как мы человека полечили и достигли ли мы положительного эффекта. И после этого человек может свой аппарат применять в домашних условиях. В общем-то, это достаточно простое в обслуживании оборудование, ну, по размерам, так как пол персонального компьютера. То есть это далеко не обременительно, даже если человек ездит, допустим, в командировки, в путешествия, на отдых. Хотя, конечно, определенные минусы есть. Минус в том, что, как я сказал, аппарат не излечивает, нужно регулярное лечение. Второе, что социально нагрузочно, то есть все-таки аппарат, трубка, маска, да, как окружающие будут на это реагировать. Хотя здесь надо сказать, что, может быть, у людей помоложе это и представляет проблему, у людей постарше, наверное, сам по себе храп, который там много лет мешает супругу или супруге, да, и мы его устраняем, то прибор воспринимается как спасение от храпа, а не как какое-то зло. Ну и последний минус может быть, что это достаточно дорогое удовольствие для персонального использования. Современные типы аппаратов стоят где-то от 1000 до $2500 США. Но здесь вопрос такой: лечение инсультов, лечение инфарктов,
это тоже крайне дорогое удовольствие. А если еще и инвалидность после этого наступила, то уж тут нужно подумать 10 раз, то ли потратить некоторую сумму на то, чтобы этого не произошло, или уж лечить возможные осложнения. Итак, если вы храпите, то обратите внимание на свое здоровье. Конечно, можно иметь неосложненный храп, который не приводит к каким-то расстройствам, собственно, здоровья или осложнениям. Но если храп сопровождается остановками дыхания во сне с последующими громкими всхрапываниями, если у вас отмечается утренняя артериальная гипертония или ночная артериальная гипертония с кризами, то есть с резким повышением артериального давления, если у вас прогрессивно нарастает масса тела, если беспокоит учащенное ночное мочеиспускание и тяжелая дневная сонливость, это основные симптомы тяжелой формы болезни остановок дыхания во сне. И в этой ситуации нужно уже обращаться к врачу. Этим занимаются сомнологи. Это такая специальность, то есть сомнолог, врач, занимающийся расстройствами сна. В лабораториях сна или в специальных сомнологических центрах. Там проводится специальное обследование, которое включает осмотр пациента и полисомнографию, то есть исследование ночного сна, и ставится точный диагноз. У вас нередко бывает подавленное настроение. Вы быстро устаете от работы и выкраиваете любую минутку, чтобы завалиться на диван и тупо уставиться в телевизор. Вам кажется, вот сейчас полчасика отдохну и примусь за дела. Проходит полчаса, час, один сериал сменяет другой, а вы чувствуете себя еще более разбитым. Такое с вами бывает? Тогда вам поможет совсем другое видео и совсем другая музыка. Мы предлагаем вам испытать на себе метод визуальной психотерапии, который специалисты оценивают как очень эффективный. Пожалуйста, удобно устройтесь в кресле или на диване, где вам больше нравится. Почувствуйте, как уходит напряжение ваших мышц, как расслабляются ноги, руки. Откиньте голову немного назад. Сделайте глубокий вдох и немного задержите дыхание. Медленно выдохните. Еще раз глубоко вздохните, так, чтобы почувствовать, как воздух наполняет каждую клеточку вашего организма. Медленно выдохните. Теперь дышите спокойно и равномерно. Дышите так, чтобы чувствовать удовольствие от дыхания. Теперь сосредоточьте внимание на экране. Постарайтесь представить себе, как опьяняет горный воздух, как освежает легкий ветерок в летний день. Представьте, что брызги водопада долетают до вас. Вглядитесь, может быть, вы увидите след радуги, оставленный на небе. Вам хорошо. Все мысли далеко, вам радостно. Вы близки к счастью. Наслаждайтесь красотой природы и красотой музыки.